Добрый день, уважаемые зрители! Мы продолжаем цикл уроков по созданию игр в среде программирования Delphi. Меня зовут Виталий Соколов. В сегодняшнем уроке мы продолжаем рассматривать такой жанр игр, как платформер. В прошлом уроке мы с вами создали игру гоночки с видом сверху, и мир у нас двигался сверху вниз. Теперь же все будет наоборот. Теперь мир у нас будет двигаться справа налево, а мы будем, то есть получается влево будет двигаться, а мы будем идти вправо. И вид у нас уже будет не сверху, а сбоку. То есть мы будем делать некий аналог Super Mario, который был раньше на Dendy, 8-биточных игровых приставках. Я уже скинул в папочку, нарисовал картинки, которые нам понадобятся или нет, не знаю, но большинство из них понадобится точно нам. А там уже по времени будем смотреть, что мы будем успевать делать. Давайте приступим, собственно. У нас договоримся, что длина наших туров будет, у меня картинка 1280 на 300, а картинки размером 64 на 64. То есть, следуя из этого, в принципе, почему я на 300? 320 нужно сделать, давайте сделаем. А то у нас как-то все некратно получается. Так, рисунок, атрибуты. Изменим вот здесь на 320. Вот так. И закрасим нужным нам цветом фон. И сохраняем. Так, 1280 это 20 клеточек получится в длину. А 320 это 5 клеточек в высоту. То есть 20 на 5 у нас будет карта. Так. Папочку я назвал платформер. Вот она у нас лежит. Давайте теперь запустим наш Delphi и приступим, собственно, к созданию самой игры. Как обычно, сохраняем проект в папочку платформер. Готово. Так, выставим сразу себе размер формы, какой нам надо. Border Style поставим диалог. Так, давайте 640 сделаем. Нам только полкарты будет изначально видно. Ну а высоту сделаем такую же 320. Вот. Теперь переходим непосредственно к исходному коду и начинаем создавать знакомые нам переменные. Переменная, которая будет содержать путь типа string. Также объявим img, наш массив картинок. Bitmap формата. Давайте перейдем в нашу папочку. Картинок у нас будет 6. То есть от 1 до 6. Также у нас картинки нашего человечка. Назовем его, к примеру, Марио. Давайте. Array. Двухмерный массив. Человечек может поворачиваться у нас влево и вправо. То есть от 1 до 2. И на каждую сторону 5 анимаций. То есть будет от 1 до 2. А здесь от 1 до 5.
of the bitmap. Также у нас есть какой-то шарик там, это наш противник. Ball img назовем. Тут тоже будет массив картинок. Так, давайте сделаем вот это вот А3, А2 и, собственно, первая картинка тоже. От 1 до 3. Анимации у нас всего лишь. Bitmap. И давайте враг img назовем. Так, также наш буфер, конечно, как же без него. Буф, array, ой, какой array, просто bitmap. Так, ну и в событии форма onCreate начинаем загружать наши картинки, создавать буферы и все тому подобное. Ширину буфера и длину его делаем 1280, это длина нашего мира. Ну, высоту, соответственно, тоже выставляем нужную нам. Снова объявили временную переменную и начинаем в цикле загружать наши картинки. Так, от 1 до 6 у нас картинки там есть. Так, транспарент присвоим true, но здесь у нас будет проверка. У нас не всем картинкам нужна прозрачность. Ага, прозрачность нам вообще 2 картинкам здесь нужна, 4 и 6. Так, if и равно 4 или и равно 6, тогда мы делаем прозрачность. Так, ну и, собственно, загрузка нашей картинки. Так, с этой загрузкой разобрались. Так, и нам будет мало, нам еще и G нужно будет. Теперь загружаем картинки, анимации нашего врага.
У него всего лишь 3 картинки. Так, мы здесь еще один слайд забыли. Так, и, собственно, нужны картинки нашего персонажа. Назвали мы этот массив Марио. Его поэтому и будем использовать здесь. Вид лежит и вот таким вот образом. Давайте запустим, проверим, нет ли ошибок. Так, как всегда, я забыл поставить равно. Что у нас? Вид изжитый. Так, АА1 не может он найти. Уроки платформер MG АА1. Странно. Он-то есть. Так, возможно, я в имени давал русскую букву А не английскую. Давайте попробуем вручную написать английские буквы. Все заработало, да, у нас там русская буква стояла. Для языков программирования между русским и английским есть большая разница, потому что это разная кодировка. Русские буквы кодируются в кириллице, английские буквы в латинице. Ну, грубо говоря, номер символа вот этого для компьютера разный, для русских и для английских. Так, ну и собственно мы еще забыли, у нас картинка фон есть. Мы ее создаем. После буфера. Называем ее фон. И загружаем туда нашу картиночку. Фон.bmp. Запускаем, ошибки нет. Теперь бросаем таймер и в таймере прописываем, что на буфере мы должны нарисовать фон. С координатами 0,0 рисуем фон. А дальше наш буфер рисуем на форме form1 canvas.draw 0 0 буфер. В таймере, кстати, тоже давайте поставим хотя бы 100 интервал. Запускаем. Вот мы с вами видим нашу карту. Теперь предлагаю вот здесь вот внизу нам все заполнить. Для этого
событии форма onCreate. Вот здесь вот сделаем заполнение нашего массива карты. For и присвоить 0 to 19 do. Давайте, наверное, сразу полностью заполним. G присвоить 0 to 4 do. Map и тому же тому присваиваем 0. Вот таким вот образом мы сначала карту обнулили, чтобы у нас ничего лишнего на ней не находилось, и чтобы там были значения 0, потому что если мы не обнулим, там могут храниться какие угодно значения, в том числе буквы, картинки, цифры, что угодно. Так, ну а потом мы пробегаемся в цикле и рисуем в самом низу, это 4 у нас в нашем случае, мы присваиваем единицы. И в таймере, вот, после фона, for и присвоить 0 to 19 do. Так, объявим временные переменные здесь. И же integer. То же самое по G. То 4. И здесь проверяем, если map и житый больше нуля, то есть там что-то есть. Тогда мы рисуем image. Картинка хранится в map, номер картинки итого-житого. Так, а координаты, с которыми рисуются, это и умножить на 64, g умножить на 64. Запускаем и сохраняем. Так. Я не объявил эту переменную. Давайте объявим переменную map. Это array от 0 до 19, от 0 до 4 of integer. Сохраняем и запускаем. Вот, пожалуйста, у нас создана с вами карта, видите, да? Внизу все заполнено землей, сверху облака. Теперь давайте добавим нашего человечка. Вот здесь вот в начале. Который сможет передвигаться здесь. Для этого мы объявим тип нашего человечка. T man пускай будет мужик. Record end будет координата x, координата y. Также будет jump, будет max jump, это прыжки его. И поворот, куда он повернут. Пока что нам этого хватит. Дальше уже будем смотреть. Так, при создании карты объявим переменную типа tman.
Ну, сделаем main типа tmain. Так, on form create прописываем main.x присвоить 0, main.y присвоить 192. Так, и main.прыжок. То есть насколько он может прыгать, к примеру, на 128 на 2 клеточки. И main.maxJump, ну тоже 128, это максимальный прыжок, который у него есть. И поворот мы делаем 1. Теперь, когда мы начальные координаты задали, мы заходим в таймер. И после прорисовки нашей карты мы рисуем человечка. buff.canvas.draw main.x main.y и Mario. Первое значение это main.поворот. Второе значение main. Анимация же должна быть, номер анимации. Давайте вот здесь вот укажем у него в типе аним. Ага, также у него еще здесь будут jumping, типа прыгнул он или не прыгнул, типа boolean. Так, и тогда при создании формы мы вот здесь вот main.anim присваиваем первый номер анимации и main.jumping мы присваиваем false. То есть изначально мы не прыгаем. Давайте запустим и посмотрим. Вот наш человечек появился, видите, да? Теперь давайте научим его разворачиваться в разные стороны. Кликаем по форме. On Create Down выбираем. И здесь делаем проверку. Если нажата клавиша VK Left, тогда main.поворот присвоить 2. А если нажата клавиша вправо, тогда поворот присваиваем 1. Right. Единица. Запускаем. Пробуем влево, нажал вправо. Влево, вправо. Вот наш человечек разворачивается таким вот образом. Также нужно сделать переменные QLeft и QRight. Это когда мы зажали и держим влево-вправо. Так. Здесь мы сейчас добавим begin и end. Вот так вот begin, end при обработке клавиш клавиатуры. Кроме того, что здесь будет поворот, будет еще и присваиваться значение. main QLeft присвоить true.
main QWrite присвоить true. И onKeyUp, вот здесь вот, когда клавиши отпущены, мы должны зажатие клавиш убирать. То есть присваивать не true, а false. Так, и этого мало. В таймере еще нужно проверять, куда нам двигаться. Если main.QLeft равен true, если у нас нажата клавиша влево, стоп, нам нужна еще характеристика speed, скорость, с которой мы ходим. Speed. Так, при создании формы мы присваиваем значение ему. Main.speed присвоить 4, к примеру. Так, и в таймере тогда мы проверяем. Если нажата клавиша влево и main.x минус main.speed больше или равно нулю, то есть мы не вылезем за границы карты, если пойдем влево, тогда main.x присвоить main.x минус main.speed. Так, и тоже, и при этом анимация должна увеличиваться еще. Begin end, то есть main.anim через inc увеличиваем на единицу. То же самое мы делаем и для движения вправо. Но здесь мы проверяем, если мы x плюс main speed и плюс ширина картинки 64 меньше или равна 1280 ширина нашей карты. Тогда мы, конечно, идем вправо, анимацию тоже увеличиваем. Так, а вот здесь вот мы делаем проверку. Если main.anim больше 5, тогда main... Стоп, так у нас же... 4,5 это у нас прыжки. Тогда больше 3, тогда main.anim присвоить 1. Вот так. Давайте запустим, попробуем походить. Вот мы идем влево, вот мы идем вправо. Ну, в принципе, ходит человечек неплохо, да? Также нужно сделать прыжок, чтобы он не только ходил, но еще и прыгал. Для этого обрабатываем кнопочку onKeyDown. И в key равно
vk space, то есть пробел, тогда main.jumping присвоить true. И то же самое onKeyUp, только прыжок мы выключаем тогда. Стоп. Когда мы здесь начинаем прыгать, то мы проверяем, чтобы VK Space, то есть пробел был нажат, и при этом у человечка jump был больше нуля. Ой, нет, точнее равен main.maxJump, максимальному прыжку. То есть если мы еще не прыгали, тогда мы прыгаем. Иначе мы не прыгнем. Так, и здесь тогда в таймере начинаем обработку. Если main.jumping равно false, тогда мы рисуем как положено. Если же прыжок равен true, то есть включен, мы как раз прыгнули, тогда мы main.y присвоить main.y минус 4 и при этом main.jump присвоить main.jump тоже минус 4. Так, ну для джампинга вот здесь вот, наверное, 5 будет идти. Сейчас, конечно, проверим. Так, ну и здесь проверяем, если main.jump меньше или равен нулю, тогда main. Что у нас там? main.jumping присвоить false. То есть это у нас проверка на прыжок. Пробуем прыгнуть. Так, здесь if мы забыли написать. Пробуем. Итак, я нажимаю пробел. Ага, и он сразу же начинает прыгать. Прыгнул и все. Очень мало как-то он прыгнул. Так, при создании, что у нас там с джампами? 128 везде, да? Jump и max jump. Угу.
Так, ну y минус 4 мы делаем, jump тоже минус 4. И если прыгать мы уже не можем, тогда мы отключаем прыжок. Причина вот в чем, собственно. Мы прыжок отключаем при onKeyUp, а прыжок должен продолжаться даже после того, как мы уже кликнули уже. Прыжок прекратится, когда он поднимется вверх до максимума и когда уже опустится на землю. Пробуем, нажимаю пробел, вот он прыгнул и улетел, видите, да? Поднялся до максимума. И когда jumping мы присваиваем фальш, где у нас здесь вот, мы здесь начинаем падение делать. Как делается падение? Мы делаем проверку. Если main.jumping равно false, то есть мы уже не прыгаем. И под ногами у нас ничего нет, должны проверять, то есть на map main.x div64 main.y div64 равно нулю. Только y мы делаем плюс 63, потому как мы в ногах проверяем. Если под ногами ничего нет, даже плюс 64 поставим. Это мы нижний левый угол проверяем. Также мы должны проверять нижний правый угол. То есть если мы хотя бы одной ногой на чем-то стоим, мы еще не должны падать. Делается это так, x плюс 63. Тогда в этом случае мы main.y присвоить main.y плюс 4. То есть он начинает падать. Итак, нажимаю пробел, человечек прыгает и начинает падать вниз. Вот таким вот образом. В принципе, падать он может быстрее, чем лететь вверх, поэтому можем сделать плюс 8. То есть прыгаем вверх и дальше вниз быстрее. В принципе, и вверх мы можем сделать тоже быстрее. Или даже 16, давайте попробуем сделать. Здесь тоже 16. Итак, прыгаем вверх, вниз. А чтобы снова он прыгал, мы должны проверять. После падения проверка толчка. То есть если под ногами есть у нас земля, тогда мы присваиваем нашему прыжку максимум, который есть. Вот смотрите, если мы не прыгаем, и под ногами у нас что-то есть, тогда main.jump присвоить main.maxJump. Почему прыжок мы увеличиваем только когда мы стали на землю? Потому что когда мы в воздухе будем продолжать нажимать прыжок, чтобы мы прямо от воздуха не отталкивались и не летели еще выше.
Вот прыгнули, снова нажали, прыгнули, снова нажали, прыгнули, вот вперед, снова нажали, прыгнули. И вот таким вот образом мы можем прыгать. Ходит он у нас довольно медленно, давайте сделаем скорость ему чуть повыше. Спид 8 хотя бы. Так, уже интересней. Угу. Прыжки тоже у нас работают. Теперь давайте сделаем, что когда мы ходим, чтобы у нас карта передвигалась, куда нам нужно. Для этого нам придется ввести переменную. Если в предыдущей игре у нас была переменная my, то здесь будет переменная mx. Потому как мы здесь будем по координате x двигать наш мир. Изначально при создании мы mx присваиваем 0. Так, и при прорисовке мы везде будем... хотя вот здесь вот при окончательной прорисовке, там где координата x, мы здесь напишем минус mx. Так, у нас здесь ширина с вами какая? 320, то есть половина это будет 160. И мы с вами будем проверять, когда наш человечек правым краем дойдет до 160, мы начнем мир двигать. Так. Это прыжок, это падение. Ага, вот у нас координаты. Когда у нас человечек движется вправо, то мы делаем проверку. Если mx плюс main speed, то есть и если мы все-таки передвинем карту, будет ли эта карта меньше, у нас получается 1280, минус то, что мы видим, это 640. Вот, если меньше, тогда мы все-таки передвинем. Но при этом мы еще должны проверять, чтобы main_x был больше или равен 160. Правая сторона это плюс 63. Вот таким вот образом. Тогда в этом случае мы mx присваиваем mx плюс main speed. Так, ну давайте попробуем. Запустим и начинаем идти вправо. Вот видите, у нас мир тоже начинает вправо продвигаться. Вот сейчас попробуем дойти до самого края и посмотрим. Вот видите, мир дальше не идет, мир закончился. Отлично. А влево у нас ничего не передвигается, видите? То есть теперь влево мы должны сделать проверочку. Примерно такую же. Так,
Так, скопируем это. И при движении влево, во-первых, здесь будет mx минус main_speed. Здесь мы проверяем, если минус speed будет больше или равен нулю. И здесь уже левый край человечка мы будем проверять, чтобы он был меньше или равен 1280 минус 160. 1280 это вся наша картинка, а 160 это половина того, что мы видим. То есть, когда мы будем возвращаться назад с самого конца, когда мы дойдем до половинки нашего экранчика, у нас начнет все передвигаться влево. Давайте попробуем сейчас. Сходим вправо куда-нибудь, попрыгаем по пути. А теперь влево начинаем идти. Так, 160 это я мало взял, да? Да. 320 давайте возьмем. Мы-то видим 640. Значит, 320. Здесь то же самое, 320. Запускаем, потому что мы до середины не доходим. Вот сейчас мы дошли до середины, нормально пошли. Так, а теперь влево. То же самое. Нормально идем. То есть взаимодействие с прокруткой карты мы с вами сделали. Теперь нужно, давайте поставим несколько обрывов, через которые нам придется прыгать. Для этого при создании карты, где у нас здесь карта обнуляется, вот здесь единички, давайте вручную выставим ямы. Это четвертая по Y, то есть самые нижние. Ну, к примеру, 4, 4 мы присвоим 0. Также давайте 6, 4 и 8, 4 присвоим 0. А также какой-нибудь 9, 4 совсем рядышком. Давайте запустим, и вот видите, у нас есть ямы. Давайте я попробую пройтись по яме, мы должны упасть, по идее. Вот, мы упали. Давайте не будем еще учитывать 15 пикселей слева и 15 пикселей справа, потому как человечек у нас нарисован маленький, видите, по ширине. Чтобы у нас не учитывались вот эти вот углы, когда мы ходим, попадают они на землю или нет. Пусть учитываются лучше вот здесь, вот где-нибудь уголочки, вот здесь. Поэтому вот здесь вот где падение, мы слева будем добавлять 15 пикселей. То есть слева 15 пикселей мы не будем учитывать. И справа не плюс 64 будет, а плюс 49, к примеру. Для толчка, в принципе, то же самое можем сделать. X плюс 15. А здесь X плюс 49. Сохраним, запустим. Давайте посмотрим, как мы будем падать. Вот, отлично, упали. И проверку на поражение давайте сделаем. Здесь же в таймере. Ну, здесь пониже куда-нибудь опустимся. И проверка будет следующей. Если main.y
больше 320, тогда then begin and отключаем таймер, таймер 1, enable присвоит фальш и пишем сообщение show message game over. Давайте сейчас я пройдусь. Show точку с запятой надо, я двоеточие поставил. Так, идем вниз. Пум, застряли. Ага, а почему мы застряли? Застряли мы потому, что мы не учитываем, натыкаемся мы на преграду или нет. Сейчас мы с вами это будем исправлять. Так, проверку на Game Over давайте сделаем перед прорисовкой. Зачем это делается, мы рассматривали с вами в предыдущих уроках. Так. Теперь при движении влево и вправо, вот, мы будем проверять, нет ли там какой-нибудь преграды. То есть map main.x main.y div 64 div 64, это мы движемся влево, да? Если эта ячейка равна нулю, то есть наша координата, верхний левый угол, и при этом нижний левый угол тоже должен быть, это плюс 63. Мы же с вами еще договорились, что слева мы плюс 15 пикселей делаем. Плюс 15 пикселей. Вот таким вот образом. А когда идем вправо, то мы будем проверять правые. То есть плюс 49 здесь будет идти везде. И здесь проверяется верхний и нижний уголочки. Давайте проверим, сможем ли мы при впадении застрять как тогда в стене. Можем. Почему-то. Они должны ведь. Мы не туда добавили. Хотя, вот, давайте тогда добавим mx сюда же. У нас получается mx всегда увеличивается после проверки, а координаты героя увеличиваются вообще всегда, и все равно на проверку. Так, begin end поставим. То же самое касается и здесь. Убираем отсюда его.
И здесь через begin и end в случае удачи мы будем изменять координаты. Вот таким вот образом begin мы запускаем, проверяем. Так, стоп. Теперь мы не можем идти. Что ему не нравится? Вправо. Угу. Ага. Хорошо. То есть все-таки им нужны разные проверки, да? Хорошо. Так, для mx нашего проверка должна выглядеть так, как она была, и без координат персонажа вот этих вот. Вот так. А у нас здесь не должно учитываться вот это вот. А здесь должно быть main.x. И здесь mx нам не нужен. Так, это при движении вправо. Сейчас как раз проверим на работоспособность. Угу. Так, то есть мы там все равно застряли, получается. Так, ну давайте все-таки 64 здесь попробуем. Вот, теперь работает. Значит, будем 64 учитывать. Так, и здесь begin. Сделаем end. И вот это вот мы вставим внутри. Если координаты персонажа поменялись, вот тогда мы и прокрутку делаем. А так у нас прокрутка будет меняться даже тогда, когда мы нажмем стрелочку вправо. А наш персонаж уже вниз падает, никуда не идет, а прокрутка все равно будет идти. То есть вот таким вот образом, да. Так, здесь мы тоже берем вот это вот, ставим сюда. Таким вот образом. А здесь мы первое, получается, убираем. Это влево, да? Здесь у нас main x будет. Это убирается. И, собственно, проверяются наши координаты, нужные нам. Сейчас попробуем падать и при падении идти влево. Then. Мы забыли написать. Так, Ctrl-F9. И сейчас я буду падать и буду кликать влево. Работает, отлично. Так, стоп, а вот видите, у нас вылезла за границу. То есть получается, вот наша карта сдвинулась аж сюда.
при падении, а сдвигаться не должна была. Давайте посмотрим, что у нас здесь не так. Вот здесь вот наоборот, ребята. Я не досмотрел. Там у нас MX должно меняться, а у нас там координаты персонажа меняются. Вот таким вот образом. Давайте перепроверим еще раз. При падении застряет. То есть при падении мы плюс 15 вот это будем убирать. Оно нам для падения надо, но при падении мы это уже учитывать не будем. Перезапускаем. И сейчас пробуем влево. Все, отлично падает. Теперь давайте запустим, попробуем. Есть ли возможность перепрыгнуть? Стоп, я забыл через пробел. Так, идем вправо. Пробуем перепрыгнуть через это. Вот так. Так, стоп, и мы застряли, да, получается? Вот так беда. Некрасиво. Ну-ка вверх. И он падает ниже, чем надо. Так, давайте падение теперь пересмотрим. Так, ну я смотрю, у нас вот здесь вот ошибка. Мы y плюс 49, а у нас x должен быть плюс 49 мы делали. А y как раз 63 учитывается. Вот как раз из-за вот этого, наверное, мы и падаем. Не так, как надо. Давайте попробуем. Перепрыгиваем. Так, и все равно мы упали ниже, да? Так, ну еще из того, что мы можем изменить, это y плюс 63 везде поставить. Так. Это для падения. Давайте еще раз попробуем запустить. Опа, мы сразу ниже упали. Значит, все-таки 64. Y плюс 64. Что ж такое-то, а? Для толчка мы проверяем x плюс 15. Y 64, x плюс 49. X плюс 64. Так. Прыгнули. Вот снова прыгнули. Здесь попробовали перепрыгнуть. Стали нормально. Сюда перепрыгнуть. Тоже нормально. Теперь как-нибудь на краешек. Тоже вроде бы нормально. Так. Ага, еще вот смотрите, для толчка. Здесь через OR надо делать. То есть если мы не прыгаем, и у нас левый уголочек стоит на земле, или мы не прыгаем и правый уголочек, а то у нас получается и левый и правый должны быть сразу стоять на земле. Если хоть один не стоит на земле, мы уже прыгнуть не можем. Это неправильно. X плюс 49. Вот таким вот образом.
А вот падение у нас и в том, и в другом случае. Так, давайте попробуем попрыгать. Прыжок. Вот, в принципе, нормально стали. Прыжок работает. Если мы где-нибудь с краешку встанем, к примеру, тоже прыгнем. Так, ну теперь прыжок работает, все нормально. А вот на длительное расстояние мы не можем. Кстати, вот как раз давайте сейчас перезапустим, попробуем на длительный прыжок вообще. Хватает ли у нас или не хватает? В принципе, возможно. Так что нам можно ставить такие преграды. Так, а вот дальше он у нас почему-то не идет. Сейчас будем проверять, почему. Это при движении вправо. То есть мы правый угол проверяем. Правый угол мы с вами договорились, это 49 будет. Изменим. Y плюс 64. Так, разобрались. Так, здесь тоже поставим плюс 64. Вот почему он дальше не хотел идти, вот это, конечно, вопрос. Это у нас обработка правой стороны. Давайте сейчас перезапустим, попробуем еще раз там пройти. Так, он у нас не идет вправо. Вот, я подпрыгнул, пошел, а так не идет. Не хочет идти. А что ж такое-то? То есть может быть плюс 63 все-таки? Вот, если плюс 63, то он нормально идет. Во время прыжка. А здесь дальше не идет. Даже с прыжками не хочет идти. Но при движении справа мы вот здесь минус 640 поставили. Здесь просто меньше или равно 1280. Правая сторона. Тогда мы можем двигаться. А так получается 640, куда наш персонаж вообще не может двигаться. Это неправильно. Так, давайте перезапустим. Посмотрим дальше. Так, вот теперь правильно, мы идем дальше. Доходим до самого края. Отлично. Все работает. Так, но одних вот этих вот движений мало. Во-первых, давайте сделаем, когда мы дошли до самого конца, появится сообщение, что мы победили, да? Вот здесь вот, где Game Over, мы сделаем еще одну проверку. Если main.x больше или равен 1280, ну, правую сторону плюс 64 сделаем, тогда begin-end тоже отключаем таймер, но пишем сообщение you win, ты победил. Или you winner напишем, ты победитель. Вот так вот, you winner. Так, ну то, что это работает, я не сомневаюсь. Мы с вами это еще посмотрим. И давайте с вами еще сделаем какие-нибудь подъемчики, чтобы тоже проверить, как это у нас будет работать. Вот там, где у нас создается карта. Также вручную мы чуть дальше будем с вами
Вот здесь вот сделаем. У нас ямки мы уже проверили, а теперь какие-нибудь возвышенности. Холм давайте назовем. Холмы. 11,3. Мы единичку присваиваем, дальше единичку присваиваем 12,3. э, 13,3. Это все единички. Так, и вот здесь даже на 2 одна будет. 12,2. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть и как это будет работать. Вот здесь вот дальше пройдем немного. Вот такой вот подъемчик получается у нас. Здесь мы уже пройти не можем, только запрыгивать надо, видите? То есть мы упираемся в него. Также мы еще можем сделать, чтобы вот здесь вот внизу не рисовались вот эти зелененькие, а рисовались просто коричневые. Для этого нам нужно будет добавить в таймере проверочку. То есть у нас получается вместо единички, чтобы рисовались двоечки, если сверху что-то есть. Так, заходим в таймер. Там, где мы рисуем вот здесь вот ставим begin end. И мы здесь проверяем. Так, ну в общем, если там что-то есть, то мы здесь делаем begin end. И здесь будет идти следующая проверка. Если map, во-первых, если g -1 больше или равен нулю, если больше или равен нулю, значит чуть выше нас еще есть что-то, мы не выходим за границы экрана. И если в ячейке с этими координатами g-1 хранится единичка, тогда мы рисуем двоечку. Вот здесь вот 2. В других случаях, то есть LZ, мы рисуем как обычно. Давайте проверим с вами. Прыгаем с вами здесь. Вот видите, здесь уже не рисуется у нас зелененькая, как рисовалось раньше. У нас просто рисуется коричневая. Это немножко лучше выглядит и, возможно, вам для чего-то пригодится. Также давайте сделаем некоторый объект, например, кирпичик. И когда мы будем попадать в кирпичик, кирпичик должен разбиваться. Давайте реализуем теперь это. Для этого кирпичик это у нас троечка. Поэтому при создании карты
Так, давайте сделаем кирпич. Кирпичи. Так, ну, добавим 2 кирпичика где-нибудь. Давайте даже в начале. На 2-3. Вот 2-3. На высоте примерно 2. Мы присвоим троечки. Давайте попробуем запустить, глянем. Вот, у нас 2 кирпичика добавилось. Отлично. И теперь наша задача... Ага, прыгать мне. Давайте еще чуть выше их сделаем. На высоте 1-1 будут. Вот. И мы должны будем сделать, что когда мы подпрыгиваем вот здесь и бьем по ним, они должны разлетаться. А наш персонаж, встречаясь с ними, должен сразу падать вниз. Так, ну давайте это реализуем. Во-первых, для прыжка мы с вами... так, где у нас прыжок? Вот у нас идет прыжок. Мы будем проверять, если прыжок равен true, мы уменьшаем его координаты, то есть прыгаем выше. И здесь мы делаем, если у нас либо прыжок закончился, или в ячейке с координатами main.x div64 main.y div64 равна да в принципе больше нуля, то есть что-то есть там. Тогда у нас сразу должен прыжок закончиться. То есть давайте сейчас проверим. Мы должны по сути удариться в него и сразу вниз пойти. Не пошли мы сразу вниз. То есть как мы здесь прыгаем, так мы и там прыгаем. А вот сейчас нормально. А что ж такое? Это скорее всего здесь не только map jumping надо присвоить фальш. Но еще и присвоить map jump нулю. Begin end map. main. .jump присвоить 0. Давайте запустим, проверим. Удаляемся и сразу вниз. Ага, а здесь мы левой стороной вылезли. То есть мы здесь должны проверять. Если левая сторона, у нас левая сторона, мы договорились, плюс 15. Левый верхний угол попадает туда. Или правый верхний угол попадает туда, тогда это срабатывает. А правый угол это плюс 49 у нас. Давайте попробуем. OR здесь прописываем. Пробуем уголочком раз. И все. Также давайте сделаем смену картинки там, когда мы в нее попали.
То есть вот здесь мы еще в прыжке, если мы на что-то таки нарвались, то мы проверяем, если это что-то, это кирпичи, то есть это что-то у нас получается возьмем какой-нибудь средний здесь результат, там, к примеру, 30. Равен кирпичи. Кирпичи это у нас 3. Тогда мы туда присваиваем 4. То есть разбитые кирпичи. Вот так. И if нужно поставить. Мы не поставили. Так, и пробуем. Прыгаем. Клац, мы разбили. Клац, мы разбили. И теперь сделаем, чтобы они еще и исчезали. Также в таймере, думаю, мы это сделаем. Но уже после прорисовки, чтобы у нас сначала нарисовалось так, а потом уже... То есть мы снова пробегаемся по всей карте от 0 до 19, G от 0 до 4 и проверяем, если map итый житый равен 4, тогда мы туда присваиваем 0, мы вообще убираем. И при следующей прорисовке у нас там уже 0 будет, и ничего не будет, мы сможем нормально прыгать. Вот проверяем. Клац. Клац. Ну, очень быстро проходит. Хотелось бы, конечно, помедленнее это сделать. Нужно, наверное, какую-то задержку нам с вами сделать. Анимации. Давайте объявим переменную. Назовем ее zad, сокращенно от задержки. Так, при form create мы zad присвоим 0. Или даже -1, пускай так. А здесь вот в таймере, в тот момент, когда мы прыгнули и присвоили там 3, то мы здесь сзаду присваиваем 0. И тогда вот внизу, вот здесь, мы будем делать проверочку. If zad больше или равен 0, ну да, тогда мы его увеличиваем на 1. А здесь тоже будет проверка. Если zad стал равен, к примеру, 10, тогда мы начинаем поиски того, что нам нужно убрать. И здесь мы опять же zad присваиваем -1 заново. Так, ну давайте попробуем теперь так. Должно помедленнее идти анимация. Клац, пропала. Клац, пропала. То есть с этим разобрались. Теперь мы на этих местах можем прыгать как нам нужно.
Также давайте чуть дальше добавим такой вот объект какой-нибудь. И уже прыгая, и когда мы прыгаем и бьем по нему, у нас, чтобы выехал цветочек. А потом этот цветочек мы с вами могли подобрать. Это у нас 5. Поэтому при создании карты давайте поставим где-нибудь для цветка. То есть на какой-нибудь там, я не знаю, 16. Мы сделаем там высоту. Ну, думаю, 3 или 2. Человечек на 4. Давайте на 3 сделаем. Это у нас будет 5. И теперь при прыжке, вот здесь вот вверх. Так. Если здесь мы проверяли на кирпичи, то вот здесь вот мы будем проверять на цветок. Цветок это у нас 6. 6 номер картинки. Так. И мы проверяем, если же мы попали по 5, тогда чуть выше, это y минус y div 64 минус 1, мы присваиваем 6. Давайте запустим. Так, уберем наши вот эти вот вещи. Попробуем дойти туда подальше. Ой, нет, мы поставили его очень низко. Нужно выше. Однозначно выше. Так, при создании карты на 2-й уровень давайте. Придется заново туда добежать сейчас по-быстренькому. Так, и давайте попробуем стукнуть по нему. Видите, появился цветочек. Давайте попробуем запрыгнуть на него. Не получается, да? А отсюда? Так, мы вообще как бы застряем в нем. Этого происходить не должно. Так, ну кое-как мы до него запрыгиваем, конечно. Так, поэтому при движении, во-первых, падение проверяем. То есть падает он вниз только в том случае, когда равен нулю. Или же тут нужно сделать, он равен 6. То есть наш цветочек. То есть вот это вот. Мы вот так вот сделаем. И дальше вот это вот скопируем. И сделаем проверочку. Или тоже mapjumping фальш. И один, получается, попал на цветочек, а второй, получается, левая часть попала на цветочек, правая не попала. Или левая не попала, правая попала.
Или, опять же, обе попали на цветочек. То есть здесь 6 и здесь 6. Это во-первых. Во-вторых, при движении вправо, да, там мы смотрели, у нас что-то не совпадало. Кроме 49, здесь еще и должно плюс спид идти. Мы должны проверять, куда он попадет. Вот так. А когда влево, мы минус спид должны проверять. Но здесь, в принципе, проверяется. Хотя не везде. Вот здесь вот минус спид должен быть. И вот здесь вот то же самое. Мы-то должны учитывать новые координаты, чтобы там ни во что мы не врезались. И также в таймере, мы в таймере находимся. Давайте сделаем где-нибудь проверочку. Если map main x div 64 main y div 64. Так, возьмем что-нибудь среднее, возьмем плюс 32. А здесь плюс 63. То есть, если мы прыгнули на ту клеточку, где есть наш цветочек, тогда мы его убираем. Параллельно с этим можно присваивать там что-нибудь, жизни или новую картинку своему персонажу. Это уже как вы сами там придумаете. Мне главное показать вам смысл, как это все делается. Просто вот вместо вот этого, что я вставил, Zen, после слова Zen, вы можете написать что-то другое. Так, давайте еще раз попробуем дойти до туда. Опа, не допрыгнули. Попытка номер 2. Так, идем сюда. Выбиваем цветочек. А дальше здесь попробуем на него прыгнуть. Не допрыгнули. Пробуем еще раз. Не допрыгнули. Что ж такое-то, а? Никак. Совсем чуть-чуть не хватает. Да, вот такие вот патовые ситуации нужно всегда тестировать игры, чтобы этих не было ситуаций. Да уж. В таком случае высоту прыжка нужно сделать чуть-чуть побольше, иначе персонаж просто-напросто не будет допрыгивать. Давайте сделаем 150. Так,
То есть теперь он у нас выше, видите, прыгает, чем раньше. Прыжок, выбили. Теперь пробуем запрыгнуть сюда. Чуть-чуть не хватило. Так это не из-за того, что мы не допрыгивали. Когда мы идем влево или вправо, то мы не учитываем, что мы на цветок можем встать, да? Так, где у нас тут идет передвижение? Вот влево. То есть вот здесь вот это нам нужно взять в скобочки. Написать OR. Или же map получается нижнего угла равна 6. То же самое здесь. Берем это все в кавычки, в скобочки точнее. Пишем over или. Правый нижний уголочек у нас попадает. То есть здесь плюс speed. И при этом плюс 49. Вот так вот. Или равен 6, тогда мы тоже можем передвигаться. Давайте запустим и попробуем. Так, давайте вернем, наверное, 120. Хотя ладно. Раз уже запустили, сейчас глянем. Если этого более чем достаточно прыжка, то можем его уменьшить немножко. Потому что как-то он у нас нереалистично вообще. Прыжок, выбили цветочек. И дальше запрыгиваем на него. Вот, все, он пропал. То есть взаимодействие с ним есть. И в принципе этого прыжка хватает с головой. Давайте вернем, как было изначально, 128. А то он и так у нас прыгает практически до самого верха карты. 128. 128. Отлично. С этим разобрались. Ну и в принципе последнее, что нам осталось сделать, это взаимодействие с вот таким вот персонажиком. Давайте создадим его. Создаем тип. К примеру, T-враг. Record end. И его координаты x, y, speed, скорость, с которой он движется, и они. Это все integer. Теперь при создании формы, объявляем переменную враг типа T-враг. Вот так. И при создании вот здесь вот, то у нас задержка анимации. Создаем нам одного врага. Давайте его вначале создадим. Враг.x мы присвоим 3 умножить на 64. Враг.y мы присвоим 192, так же как и у нашего персонажа.
враг.speed. Давайте присвоим 2. Ну и в принципе, наверное, и все. Так, давайте теперь сделаем отображение персонажа этого. Так, вот у нас получается рисуется карта. Перед этим рисуется фон. Дальше эмоджи прыжка, картинка прыжка нашего рисуется. А, нет, это не прыжка. То есть это персонаж рисуется. А это рисуется персонаж, если он прыгает. Прыгающий перс. И давайте после персонажа здесь будем рисовать нашего врага. То есть также стоп, еще у врага нам нужно сделать такую вещь, как visible, видимость. То есть если он еще жив, значит у него visible будет true. Типа boolean. При создании мы вот здесь вот враг .visible присвоить true. Так, ну и тогда ниже вот здесь будет проверка. Если враг.visible равен true, then begin end. Во-первых, рисуем его с его же координатами. Враг img. У него там враг амин. Ага, то есть еще и анимация. Присвоили мы там что-то ему или нет? Нет. Они присвоит единица. Так, он у нас ходит с единичкой и двоечкой. Так, то есть в таймере мы еще и увеличиваем ему ink враг аним. Анимацию увеличиваем на единичку. И проверяем, если враг аним стало больше 2, тогда враг аним мы присваиваем единицу. Так, ну и сейчас он у нас должен стоять на одном месте. Вот он, видите, вот так вот ходит. Только мы ему давайте будем вычитать еще. Враг.x присвоить враг.x минус враг.speed. Вот, теперь он научился к нам ходить. Теперь давайте сделаем так, что если при проверке на поражение, да, вот, если наш Y залез далеко, или второй вариант, man.x
больше или равен враг точка x. И при этом main.x плюс 63. Так, то есть левый угол врага залез на персонажа. И при этом у них y должны совпадать. Враг.y равен main.y. Вот если по y они на одном уровне находятся, и при этом он левым углом залез на персонажа, тогда конец игры. Либо то же самое, они находятся на одном уровне, но уже правый угол залез на персонажа. А правый угол у него это плюс 63. И здесь плюс 63. Давайте запустим. Пускай он к нам сейчас подойдет. И мы проиграем. По идее. Нет, не проиграли. Так, что-то у нас неправильно. X. Меньше. А здесь больше или равен. И здесь то же самое. Меньше. Больше. Так, пробуем. Пускай подходит к нам. Сработало. Мы проиграли. Также мы, когда проигрываем, то он к нам не очень-то близко подходит, поэтому можно делать враг x плюс 10, левый край. А правый край плюс 50, к примеру. То есть сейчас мы его должны подпустить уже ближе к себе. Все равно далековато, видите? То есть мы еще и main.x должны сделать, как обычно мы там обрезаем у себя 15. 15. А справа у нас 49, да? 49, 49. Вот давайте теперь посмотрим. Теперь еще ближе он должен подойти. Вот, видите, насколько близко? Ну, уже практически впритык. Ну, можете поиграться с этими цифрами, вот этими вот двумя и вот этими двумя. Насколько близко вы сможете подпускать его к себе. Так, ну из того, что нам осталось реализовать, это, пожалуй, чтобы когда мы прыгаем на него сверху, появлялась вот эта вот анимация. Для этого давайте вот здесь вот сделаем задержку, назовем ее зад, как обычно. И при создании нашего врага мы зад сделаем -1. Враг. Зад присвоить -1. Теперь во время падения мы должны проверять, нет ли под нами случайно вот этого. Так, это у нас прыжок идет, вот у нас идет падение. Вот, во время падения мы увеличиваем координату y. Давайте сделаем begin.
И кроме того, что мы увеличиваем, мы здесь еще и сделаем проверку. Если main.x больше или равен враг.x, то есть мы залезли на него левым краем, и при этом main.x меньше или равен враг.x плюс 50, то есть в правой стороне врага нашего, и при этом main.y плюс 63, то есть наш нижний уголочек, больше или равен враг.y, и при этом меньше низа врага плюс 63. Вот таким вот образом. То есть если координата x попадает во врага и координата y попадает во врага, тогда мы враг.z присваиваем 0. Но это мы сделали для левого угла нижнего. А теперь еще и правый нижний угол мы будем проверять на попадание. Поэтому делаем здесь OR, пишем, или, и вместо x здесь будет плюс 49. То же самое, плюс 49. И то же самое будет проверяться. И тоже внизу будем задержку проверять. То же самое, как было здесь. Только это была задержка наших кирпичей. А здесь будет задержка нашего врага. То есть враг.z. Враг.z. И то же самое здесь будем делать, если враг.z больше 10, тогда враг.visible присвоить фальш, все, он пропадает. Но когда мы там прыгаем на него, вот здесь вот, мы должны ему анимацию изменить. Враг.anim присвоить, сколько там, 3. Враг.anim присвоить 3. Так. У нас там враг.anim где-то обрабатывается. Вот, если он visible true, и здесь мы делаем проверку. Если враг.visible
зад равен минус 1. Тогда мы увеличиваем анимацию так, как нам надо. Координаты мы меняем. А если же больше, как в нашем случае, то ничего. Так, при создании, я надеюсь, мы ему минус 1 поставили. Да, минус 1. Отлично. Тогда в таймере, вот здесь вот внизу, когда мы visible делаем фальш, мы еще и задержку должны делать минус 1. Чтобы она уже там не уменьшалась ничего, не увеличивалась. Враг зад присвоит минус 1. Давайте теперь попробуем прыгнуть на него. И посмотрим, что с ним случится. Класс. Так, но он-то у нас пропал, но мы тоже проиграли. Поэтому, когда у нас идет проверка, столкнулись мы или нет с ним, то вот здесь еще должно писаться, что мы на него не прыгнули в этот момент. То есть враг зад равен минус 1. Если там может другая цифра, значит мы на него прыгнули, и то, что мы находимся с ним в одной клеточке, ничего не значит. Его по сути уже нет там. Проверяем. Подпрыгиваем сверху. Клац. Все, он пропал. Фу, да что ж такое? То есть еще и visible. Ну, давайте еще и visible. И он еще и видимый. Враг .visible равно true. То есть он должен быть не только прыгнутый, не только сдавленный нами, что мы на него прыгнули, но он еще и видимый должен быть, потому что когда мы на него прыгнули, он стал сдавленным, мы враг зад ему опять ставим минус 1, а видимости у него уже нет. Давайте подпрыгиваем на него, класс. Он пропал, его уже больше нет. И мы сейчас просто давайте дойдем до самого конца. Все наши возможности проверим, которые мы за сегодня сделали. Прыгаем, забираем цветочек наш. Да что ж такое? Все никак. Вот, забрали цветочек. Доходим справа, и все, you winner, мы победители. В принципе, основное все, что я вам хотел сегодня показать, я успел показать. Урок, конечно, затянулся на 2 часа. Я рассчитывал, что будет немного меньше, ну да ладно. Главное, что мы рассмотрели много особенностей с вами. И, в принципе, все картинки, которые я подготовил, мы сегодня с вами успели задействовать. Ну, на этом у меня все. Всем пока. С вами был Виталий Соколов. Встретимся в следующих видеоуроках.